Здравствуйте. Сильнейший штормовой ветер обрушился на Турцию 20 апреля. Очевидцы в соцсетях делятся кадрами произошедшего. В некоторых провинциях скорость ветра достигала 118 км в час. В городе Чанкыры мощные порывы ветра обрушили один из двух минаретов мечети Бадемлик. Минарет упал на проезжую часть, чудом не зацепив проезжающий в это время автомобиль. По сообщениям СМИ, люди не пострадали, повреждения получили автомобили и здания. Это были все новости на данный момент. С вас лайк и подписка, а с нас еще больше актуальных новостей со всего мира. Берегите себя. До новых встреч.